Всем привет! Сегодня короткий обзор на печь-камин Гюнтер от завода Fireway. Это самый большой печь-камин в ассортименте завода. Весит он 181 килограмм, сделан полностью из чугуна. Мощность у камина 14 киловатт. Большая стеклянная дверца. Топка с ребрами жесткости. Также можно использовать верх в качестве варочной поверхности. Выход дымохода предусмотрен как задний, так и верхний. В комплекте с печкой идет специальный отвод, тоже чугунный, под 90 градусов. Есть система обдува стекла. Очистка камина осуществляется, то есть тут доступа к зольнику нету, через открытие дверцы. В целом, за деньги, которые стоит этот камин, на 2019 год это в пределах 55 тысяч рублей. Это по массе и по своим характеристикам один из лидеров в сегменте, то есть 181 килограмм. Настоящая чугунная печка. Это хватит ее еще вашим внукам. Вот, приезжайте, смотрите, печи эти в наличии в магазинах стоят.